сейчас отмечал свой день рождения дома. Так что за это ему отдельное спасибо. Ну что, Ярослав Громов, он же Шаман. Ну что ж, тебе слово. Во-первых, я тобой горжусь. Я считаю, что к моему мнению присоединятся весь этот огромный зал, который рукоплещет сегодня тебе. У нас с тобой много будет впереди разных ситуаций. Плохих, хороших, плохих, конечно, нежелательно. Но сегодня у нас потрясающая ситуация, и я запомню ее на всю жизнь. Я надеюсь, что и все присутствующие в этом зале, в том числе и ты тоже. Спасибо. Ну, я предлагаю тебе немножко отдохнуть, выдохнуть, скажем так, попить водички за кулисами. Теперь я оставляю тебя наедине. Да, и так, вы знаете, я сегодня... Опа! Никит, подожди, скажи. Я сегодня на правах продюсера ехал по городу, вижу афиши. Никита Осин, первый сольный концерт. Смотрю, уже билетов нет, но по блату мне достались. Так что вот я и здесь сегодня. Я смотрю, у тебя такие хорошие часики такие, да, правильные, да? Все, поднялся, да, уже? Молодец, правильно. Аншлаг. Спасибо вам огромное. Спасибо. Ну, отдохни. Оставляю тебя. Да. Я, в свою очередь, сейчас исполню вам песню, которую еще никто не слышал. Это будет премьера. Сюрприз. Называется она «Белый ветер». Поехали. Ниоткуда и шел в никуда. Столько разных дорог, а моя лишь одна. Я хотел в этой жизни любовь отыскать, чтобы мог я, как ветер, без крыльев летать.
сегодня как гость. Да,